Новый паровой очаг для встройки от компании Schonfire Hotline. Пар слегка подогревается, благодаря чему язычки пламени более насыщенные, более плотные, а сам дым струится и кучерявится. Огонь по-прежнему абсолютно безопасен, хоть и немножко тепленький. Прошлая модель была абсолютно с холодным паром, и там были такие множество тоненьких струек. Тоже очень прикольно, обязательно посмотреть, обзоры есть на него. Радиопульт, не обязательно направлять его на камин. Также камин можно подключить к Яндекс.Алисе.